Друзі, наша наступна гостя виготовляє картини у техніці барельєф. Багато з вас не знає, що таке, друзі, а я зараз вам поясню. Барельєв це об'ємні зображення у 3D-форматі. Дійсно, за мить, хочу вас з цією гостю познайомити. Це художниця, колекціонерка Юлія Акулова. Юлія, доброго ранку. Здравствуйте. Ну, Я так в двох словах поясню, що таке барельєв. Дійсно, хочеться почути від професіонала, все ж таки, що таке барельєф. Ну, на самом деле, барельєф це достаточно розпространена техніка. Це один із видів Он появился очень давно, это еще было при египетской культуре, первые были находки. Сейчас это достаточно находит большого распространения, оно становится модным. Эти тенденции, они находятся как в обычном дизайне помещений, так же в каких-то, например, зданиях, культур там, и так далее. Это и фасадные могут быть работы, это могут быть внутренняя отделка помещений, но это также может быть изготовлено в виде картины, как на подарок, например. Ага. Як давно почали займатися саме таким видом творчості, можна назвати це так? Ну, якщо конкретно цим, то в принципі можна сказати, що недавно, два з половиною років – це не такий великий вік, але на насправді це має такий от длительний процес, я до цього довго йшла і знайшла себе от саме в цьому. Угу. Ну, на, на сайті саме ви своєму, скажімо так, заголовку в статусі написали що «Творчість – це момент створення майбутнього в теперішньому». На чим саме зараз працюєте от в даний момент? Но если смотреть конкретно в данный момент, то, учитывая, что скоро будет День города, я работаю над серией картин, посвященной нашему родному городу, ага. Днепропетровску. Да. Вот, а, ну, как бы в дальнейших планах достаточно много разных работ и идей, и задумов. Мне очень нравится Натура. Вот я увлекаюсь работами Бориса Валеджа. Mm -hmm. У него достаточно такие живые работы, натуралистичные. А, его натурщица выступает его жена. Ну, достаточно очень интересная и его история работ, ну и сам он как личность. А, до речи, зараз, бачим, друзья, на плазме, так самое. А, я просто честно говорю, что но але не, ну, не представлял. Зараз дивлюсь на картину вашу, зараз уже потроху начинаю понимать. Euh, вы сказали, hmm. что hmm. вы также работаете малюете с натуры, так? Кто выступает вашим натурщиком или натурщицей? Evet. ну, конечно, у было опыт рисования, писания с натуры, но разные. В основном, конечно, люди это близкие, потому что достаточно сложно, особенно если это обнаженная натура, очень сложно найти контакт, конечно же, с натурщиком, потому что ну, Сисорометр двух буквально 15, так? <laughs> <laughs> да, даже не 15, но, конечно, этот момент вот переступить эту границу достаточно сложно, и очень большое мастерство зависит, и какой-то контакт установить и от натурщицы, ну и от художника, так, конечно, ну, там, тоже. Художники говорят, что там на там, звичайные картины, ну, картины, так? У них там идет близко месяца, может быть, там, тысячи в 3-4. Сколько на створение картины самое вот в таком формате? Очень сложно сказать, потому что, во-первых, это вдохновение, во-вторых, если это заказ, то какие-то сроки ставятся. Но, конечно же, за ночь такое сделать в тех размерах, которых я делаю в габаритах, ну это в принципе очень сложно, потому что это ну от метра. А, чи у вас там замовити, взяти фотографии там людини, сказать, вот, Юлия, хочу створити вот такую картину в форме, в самом стиле барельеф. Это можно сделать? Да, возможно, и это очень сейчас популярно, и действительно это очень эффектно получается, потому что просто живопись, Незвычно так. просто живопись, ну, это немножко просто разные вещи, когда это объемно, это, ну, очень большой реалистичность а, придает. Угу. Честно, всех зараз наших зрителей интересует вопрос, сколько такая картина будет стоить. Ну, приблизно, просто плюс-минус. А, ну, это уже индивидуально, в зависимости от размера и от сложности, потому что если это будет какой-то натюрморт или пейзаж, то, соответственно, ну, это немножко легче, чем, а, например, анатомию человека изобразить. Ну, поэтому тут очень сложно сказать. Так, ну, это надо индивидуально там, ну, подходить. Честно, тоже такая тенденция. А, зараз очень популярным я подарунки, подарунки так картина по фотографии. Там и все, ну, мы знаем, что идем на улице Ленина, там есть галерея художников, и там много художников, пришли эти картины. А это кошти от 150 там, до 300 гривен. В среднем, так? Плюс-минус. А, ну, честно, просто интересно, как сейчас картину у вас. будет, ну, дороже 100%, 100%, 100 коштовать. Ну, скажем так, в принципе, можно исходить от 300 гривен, ага. там уже дальше по договоренности, потому что это зависит, опять-таки, повторюсь, от сюжета, от материалов использованных, опять-таки, картина это или это настенная какая-то будет, какой-то элемент декора. Так, вот. самые свои картины, Це берете копии, так картины выготавляют. Сейчас таки таки какое военотчнение и пишете, скажем так, картину а, власного. Ну вот я пробовала себя в копиях, мне очень интересно было вот особенно работа Бориса Валеджа, Но на данный момент у меня есть мои идеи, которые я сейчас воплощаю, да. Они не ну, на чьи работы не похоже, это мое авторское. Да. Сколько можно уже нараховать картин, сделанных вашими руками? И чи были ли у вас выставки? А, если картины, то это около пяти у меня картин, потому что остальные у меня на стенные были работы, ну это не можно отнести к картинам выставки были, но еще еще вот будут выставки вот у меня планируется в скором времени. Когда и самое, куда приходите, чтобы действительно посмотреть, это на вас не просто просто фотографии фотографии, а хочется действительно чуть и посмотреть, это ну я буду информировать желающих у меня на социальных сетях, это планируется, но в разных заведениях нашего города. А Юля, які над якими ще техніками ви працюєте? Чісно ще хочете ще зробити в майбутньому? Тобто не тільки а, працювати саме в цьому виді мистецтва, що от ще хочеться розвинути в собі, як у в митці? А вот звісно потрібно нужно професіонально усовершенствоватися. Є ще один такий вид скульптури, як горельєф. Горелев mm – -hmm. это э, полностью выступающая, большая половина над э, картиной, например, или там стеной. То есть, э, ну, фактически объем человека полностью, uh -huh. ну, или там животного, или какой-то… А вот, в картине? Ну, можно это в картине uh -huh. или, да, на стене. То есть, вот я бы хотела еще в этом себе попробовать, потому что это вообще очень интересно, это достаточно сложно, объемно, но это того стоит. Очень потрясающий эффект, натуралистичность, вот. Ну и, конечно же, в скульптуре. Ну, живопись, она и так как бы неразделима. Mm -hmm. Ну, и скульптура тоже интересна, когда полностью, ну, получается, круговой формат, то есть mm -hmm. можно по покрутить. Дети внушают, вот, где можно научиться стать там в барельефе, в гарельефе, так? Ну, а, насколько я знаю, что наше заведение обучает, там есть какие-то дисциплины, которые ведутся вот официально. Ну, при желании, в принципе, при труде можно научиться самому брать какие-то уроки, читать. Ну, главная практика. Так. Пробовать, делать. Чи родные вас поддерживают саме в вашем захоплении? Чи є уже черга саме среди родных там, по створенню, там, саме их портретов? Ну, кстати, да, есть, я как раз работаю над этим, семейный портрет, это было бы очень интересной такой передачей такой реликвии дальнейшему поколению. А, да, есть такое. Ну, а чьи божанья, вот я раньше помню, еще из истории там из школы, что скульпторы делали авто, авто... Автопортрет, я не знаю, как это правильно сказать, автоскульптуру. Mm -hmm. Че да, есть обожание там, скажем так, свой автопортрет. Или если это важко. Есть такое желание, да. Но я, у меня это в планах пока еще нету ни эскизов, ни, ни на работу, так сказать. Но это есть в планах, это очень интересно. Но на самом деле ну, самого себя это очень сложно и написать, и тем более вылепить. Поэтому Тебе это требует идеально зробити, считаем, Подготовки, да, <laughs> да, потому что со стороны он уж, конечно, по-другому себя воспринимает. Right uh Юлі, дякую, що завітали. Дякую за дійсно за чесно. У нас дуже багато гостей буває також кожного ефіру. Але саме в такій техніці, ну я бачу перші картини, дуже, дуже цікаво, друзі. Я Вам просто раджу, якщо у вас є бажання зробити, скажімо так, незвичний подарунок там своїм близьким, своїм рідним, то шукайте саме Юлію Акулову в соцмережах і замовляти от такі от незвичні картини. А, Юлія, від вас побажання на останок нашим глядачам. От ще хочете дійсно побажати всім людям, які цікавляться творчістю, які полюбляють картини, які полюбляють мистецтво. Я хочу пожелать, что нужно верить в себя, верить в свои силы, никогда не отчаиваться и идти, несмотря ни на что, к своей цели, к своей мечте, даже если отговаривают или, может быть, где-то что-то не получается. А так нужно было, работать. Так, в, вашем, в вашем житии. Нужно работать над собой, чтобы чего-то достичь. Вам дякую за приемный рост.